Конечно, тренерская профессия связана с тем, что ты никогда не стоишь на месте, постоянно идет движение вперед, постоянная эволюция, постоянные новые знания, новый опыт, и на опыт, который основан и на чем-то положительном, опыт, который основан на ошибках, так по-другому не бывает. Ну, мы всегда на сборах э э э Ставим, расставляем акценты какие, что все имеют одинаковые вратари шансы, чтобы все высоко мотивированы были для того, чтобы полной самоотдачей отдаваться на тренировках, чтобы иметь уверенность, веру в себя, э что в него верят и тренеры, что в него верят партнеры, что в него есть потенциал, который... У него есть, который надо развить обязательно, и на сборах, как обычно, в принципе все равны. Первые сборы это сейчас середина это уже вторых сборов идет. Мы специально даем всем игровую практику для того, чтобы все получали максимум возможностей проявить себя в игре, не только на тренировках. Я думаю, что все-таки здесь все равно надо рассматривать все это в альянсе. Невозможно тренировки только без игр или игр без тренировки. Только в совместном вот этом альянсе может быть и прогресс. Ну, мы договоримся всегда, что у нас любая матч, как кто это будет, контрольная игра или это официальная игра, у нас самый главный и самый важный матч ⁇ это следующий. Поэтому Любая игра контрольно, неконтрольно рассматривается с принципиальных позиций. И поэтому тоже наигрывание, связи с командой, начало атаки, естественно, все рассматривается. И как вратарь мыслит, как он занимает правильно позицию, насколько он читает, просчитывает игру, насколько он партнером подсказывает, очень много нюансов. Ну, мы же говорим, что все идет вперед, жизнь не, не стоит на месте, футбол эволюционирует, и мы также пытаемся в своей работе находить новые моменты для того, чтобы моделировать игровые моменты, которые будут случаться уже непосредственно в матчах. Поэтому, естественно, и тренировочный процесс строится с тем, чтобы больше уделять внимание и стандартам. Это больше работа идет, даже работа там на выходах, на прошедших передачах, больше идет работа с сопротивлением, с, значит, с тем ситуацией возникающие, которые на поле возникают. Ну, я могу сказать одно, что очень нравится отношение вратарей, профессиональное отношение к работе. Никому к работе претензий нету. В играх какие-то ошибки случаются, но они все всегда будут. Сейчас вратарей, которые в команде есть, они только начинают, стартуют свой путь, скажем так, игровой. И для того, чтобы набраться игрового опыта, надо пройти через шишки, надо пройти через какие-то моменты, которые потом тебя, тебе помогут в будущем. Я же говорил, что Шевковский не сразу стал таким. Все было, все пройдено. И нет таких вратарей, и я вас уверяю, не будет никогда, которые не ошибаются. Да, мы видим в нем большую перспективу и верим, что в каком-то ближайшем будущем, не знаем, через сколько это будет время, он будет основным вратарем в первой команде. Мы в этом как-то вестеринский штаб не сомневаемся, от него многое зависит. Но то, что он пока сейчас демонстрирует, это дает шансы и дает надежду, что так оно и случится. И те игры, в которые он выступал за молодежную команду <coughs> до Ю-19 в Лиге Чемпионов, он демонстрировал очень хороший уровень. Почему он сейчас поехал на вторые сборы вместе с Ю-19? Для того, чтобы наигрывать эти связи, для того, чтобы готовиться конкретно, конкретно к Лиге Чемпионов, к матче, как мы узнали сейчас к матчам с Аяксом. Самое главное, оттекаем. Ну, Жора пропустил много времени из-за травмы, там почти, почти полгода было, и восстанавливался э с полной самоотдачей, и то, что он сейчас работает э, с высочайшей мотивацией, с высочайшей само, самоотдачей, это видно, это радует. И первые игры, которые он здесь играл, видно было немножко волнение, которое присутствовало, потому что все-таки очень давно не играл. Сейчас с каждым шагом разобрали эти моменты, которые были связаны с волнением, которые не совсем верные действия. Разобрали, посмотрели, и двигаемся дальше, и мы в него верим. я думаю, что все люди, нет человека с одинаковыми характерами. Каждый человек по-своему. Один холерик, один более значит, спокойный, один уравновешенный, второй немножко надо больше его как-то выводить в состояние какой-то там ну, не агрессии, а превозбуждения. Это нормальное явление. Главное, чтобы ребята Хотели раз, понимали, для чего, как они делают. И одно из само, самых, может быть, важных факторов ⁇ это то, чтобы то умение, которое там они закладываются на тренировках, то, что мы обсуждаем, чтобы их интеллект позволил все перенести в игровую ситуацию.